Экономика началась масляной недели. Из дохристианского прошлого пришел к нам этот веселый праздник Масленицы. В старину верили, что магические действия помогут природе возродиться, принесут обильный урожай, обеспечат семье хлеб насущный. Со временем обряды и ритуалы, имевшие магическое значение, превратились в фольклорные обычаи, в красочный праздник. Именно такой праздник прошел во второй школе. Да значит, каждый приз будет горячим, а горяч будет вдвойне приз висящий на столбе. Эх, бывало, наш народ под гармонь как запоет, подперев рукой бока масленица. Масленка, масленка, блинчики на маслице, а волошки расстегай, сани, сани запрягай. Дорогие ребята, родители, учителя, сегодня в нашей школе проводится большая масленица. Я желаю хорошо повеселиться на этом празднике. Веселье! Пусть победит сильнейший! Ура! Восточные славяне величали бога солнца разными именами – Купала, Ярила, Велес. Они верили, что каждый год по весне он приходил в мир, напитывал его светом, сражался с зимой. Отмечая путь солнца по небу, устраивали костры по кругу, надевали устрашающие маски, рядились шкуры, чтобы напугать и прогнать злых духов, мешающих возвратить тепло. Везу блину в корзиночку для милого дружка. Велит мне полушалочек красавица зима, а я смеюсь и радуюсь, счастливая сама, сама, сама. Сяду саночки, мне место уступи. Эй, конь, буланы, сам найди дорожку во степи. И холодно, и ветрено, пороша чуть видна. Целуй, когда захочется меня поцеловать. Меня, меня, меня поцеловать. Меня, меня, меня поцеловать. На улице сыр и под ногами лужа, но праздник есть праздник, и каждый веселился как мог. Были и ряженые, скоморохи, звучали задорные частушки, русские народные песни, шутки и прибаутки. Брови черные, наведенные, шуба синяя, ласты красные. Лапки частые, головастые. Бордянки белые, набеленые. Добро пожаловать на праздник наш, на Масленицу. Вот они сейчас вам спляшут. Вот такое представление у них небольшое, подготовленное классным руководителем. А вы им поаплодируете, пляшите давайте. Валенки, валенки, носи, милому ходить, валенки, валенки.
сиди дома, не гуляй, не ходи на тот конец, гуляй, не в тот конец. Валенки, валенки, ой, да не пошли ты, старенький. Оказалось, зубы ставил, рот не закрывается. Раньше были русы косы у моей у милочки, а теперь по новой моде стрижены затылочки. Основная примета масленицы – блины. Как гласит поговорка, масленица без блинов не маслина. Круглые блины – символ солнышка, одно из древнейших блюд русской и в целом славянской кухни, известно еще с XI века. Особенно ценились блины тонкие и легкие. Первый блин на масленице не съедали, он был за упокой душ родительских. Раньше первые блины также отдавали нищим, чтобы те помолились в церкви за покой усопших родственников. Сейчас же блинами угощают всех – друзей, знакомых, соседей. Был на этом празднике объявлен и конкурс русских красавиц, а зрителям предстояло определить победительницу этого конкурса. Хочет, кто понравится, милого любя. Выходи, красавица, покажи себя. Она идет, такая красавица, статная, пошли. Катя, Катя, изумительная Катя, красавица. Катя, блины сами пекли. Да. И блины испекла. А теперь поаплодируйте Кате, пожалуйста. Первая красавица. Не как первый блин комом, а самая у нас прям прошлась паушка. Катя, вы изумительно. Следующая красавица пошла. Значит, Оксана. Значит, здравствуйте, наши гости дорогие, судьи справедливые. Низкий поклон вам. Вот так, по-русски. Поздравляю вас с широкой масленицей. Угощайтесь блинами. Мы всю ночь квасили, весь день пекли, да добавили щепоточку любви и здоровья. С праздником! Прошу вас пройтись и угостить грибочком. А мы посмотрим, как пройдет у нас вторая красавица наша. Давай угощай. Оксаночка, даже... Катя, а вы нам оставите свои блины, ладно? Мы все аплодируем, а Авдотья Изотовна танцует. Был шуточный персонаж Авдотья Изотовна. Она тоже очень понравилась всем зрителям и получила специальный приз. Приз зрительских симпатий. Бабушки, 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 старушки, бабушки, бабушки, ушки на макушке. Бабушки, бабушки, мы вас уважаем, только как с вами говорить вообще мы никак не знаем. Только как с вами жить мы, увы, не знаем. Ну, Авдотья Изотовна хороша. Все. Так, итак, послушайте, вот, значит, приз, первый приз, второй, третий и приз зрительские симпатии. Значит, первый приз совпадает с призом зрительских симпатий.
девочки симпатии, это Катя. Ей дарит такой парфюмерный набор, чтобы она стала еще красивее. Танечка, пошла Таня под музыку, тоже, блин, так и получается второй приз. Танечка, Таня уже молодец, без тебя нам сказки в жизни нет. Любочка и Ксюша, Ксюша, хороша. Ксюша, Любочка и Ксюша, ох, хороша. Ксюша, давай! Назначенный час появляется Снегурочка и Дед Мороз, два символа уходящей зимы. Совсем чуть не растаял, скользит прямо там. Дедушка, ну быстрее иди! Дедушка, у нас возьмите микрофончик. Ну вот, шли мы к вам, не зная лени. Правда, сбились мы с пути. То садились на оленей, то хотели сесть на лошадь, то в маршрутное такси. То в лужу упали. Здесь окончен наш поход. И мы с вами вместе эту зиму провожать пришли, честь по чести. Здравствуйте, детишки! Девчонки и мальчишки! Здравствуйте, учителя школы номер 2! Ну что, вы устали от зимы, а? Устали? Ждете весну? А меня, значит, на север. Такого красавца на север отправляют. А мы с кем останемся? Снегурочка, мы уйдем, а ребятки за лето отдохнут, загорят, поправятся, похудеют. Потолстеют. Снегурочка руководит праздником, наполняя его веселыми играми и шутками, загадывает загадки. Кудрява, а не голова. Ну какая ж весна кудрявая, Жень, ты чё? Как? Нет, борода, говорят. Зелена, главное, она. Зелена борода у дедушки, вот как. Ёлка кудрявая, вот какие у нас ответы есть. Так что это? Трава бела, как снег. Трава зимой. Какой праздник без веселых игр? Ребята перетягивали канат, сколько смеха, улыбок, веселья. Кроме того, был установлен большой ледяной столб, на вершине которого укреплен мешок с подарком. Много ребят пробовало залезть на него, но достать подарок смог только один. И все получат. Кому хорошо осталось. Ну давай, как у меня. Это что, это сильный дымов нет, что ли? Прыжка. Целый день по дорожке вокруг школы лихо раскатывала карета, в которой могли покататься младшие школьники.
сударыня, боярыня, масленица пришла. Счастливую новость сообщает все собравшиеся и выносит соломенное чучело зимы, обряженное в тряпью. Его сжигают, как символ уходящей зимы, и встречают весну. И сейчас, как в старину, фольклорные фестивали, ярмарки в конце зимы шумно прокатываются по назреватому мартовскому снегу. Сразу после Масленицы начинается Великий пост. Хорошо, что этот народный праздник продолжает радовать нас из года в год.